Друзья, всем привет! Показываем сорт Энросадира. Он сейчас у нас в пике созревания. Показываем ягоду вам. Вот такая крупная ягода в него, подконусная. Есть у нас саженцы в большом объеме этого сорта. Кто интересуется этим сортом, можете обращаться к нам. Вот такая ягода. Можно приехать к нам на хозяйство и все это дело на месте посмотреть. Так, смотрите, вот ягода в лотке. Сорт на сегодняшний день конкурирует с Моровилой, но созревание Энросадиры чуть раньше Моровилы. Супер сорт.